Во вчерашнем интервью было ясно и понятно, что все происходящие сегодня процессы политические, что все решения принимаются с его участием. То есть было откровенно сказано, что да, мы созвали конституционное совещание, да, мы рассматриваем вопросы зачета процентов. То есть это все говорит и свидетельствует о том, что используется административный ресурс человеком, который сегодня не занимает ни одну должность, но при этом имеет огромное влияние на принятие каких-либо решений. В таких условиях справедливость, честность, конкурентность выборов уже сегодня заведомо поставлена под сомнение. Какими будут результаты, покажет время. Но хочу вам еще раз напомнить, что 5 октября, события 5 октября были вызваны именно той несправедливостью, которая творилась в выборном процессе. Вчерашнее интервью Садыра Джапарова вызвало еще очень большую тревогу по некоторым другим причинам, которые не связаны с выборами, и я обязана об этом сказать. Первое – это вопрос помилования. 268 человек помилованы за очень короткий срок. Если брать процедуру, которая установлена законами, это невозможно. Это невозможно, потому что там требуются определенные сроки прохождения определенных этапов. И при этом хочу напомнить вам всем, что комиссия, которая при президенте по помилованию, она составлена исключительно из представителей общественности. И это означает, что общество вправе знать, кого помилуют, кого помилуют. Поэтому мы требуем, чтобы все, кто был помилован, вся информация о них была в публичном пространстве, чтобы мы знали, кого освободили от наказания. Возможно, среди них есть насильники, возможно, среди них есть убийцы, возможно, среди них есть отъявленные преступники. Есть принцип неотвратимости наказания. Никому не позволено помиловать когда угодно и кого угодно. Есть критерии для помилования. Следующий момент, то, что связано с экономической амнистией. Вчера Садыр Джапаров сказал, что мы не можем озвучить имена некоторых людей, которые попали под экономическую амнистию. Кто они? Кто они? Это, скорее всего, это люди, которые совершили преступления, которые причинили государству ущерб. И эти люди должны быть привлечены к ответственности по закону. Должно быть расследование, должен быть суд. Их имущество должно быть конфисковано. В правовом государстве не бывает такого. Это чисто бандитские методы. Это рэкет, самый настоящий рэкет. Кого-то там обезжирили, но не могут назвать его имя. Кто эти люди? И мы требуем сегодня, чтобы имена этих людей были озвучены, и чтобы они были привлечены к ответственности по всей строгости закона. Спасибо большое. Тему продолжает господин Садыр Шарнияз. Прошу вас. Рахмат. Урматтуу журналисттер, айта турган сөз көп, бирок бул жерде отурган кишилер да көп, ошон үчүн мен кыскача сүйлөгөнгө аракет кылайын. Кечээ күнкү акыркы кабардан айтсак, кечээ күнкү Садыр мырзанын билдирүүсү менин оюмча элди эки бөлүп, элдин арасында, коомдун арасында жаракат алып келет. Мындай нерсе болбош керек. Ошол билдирүүнү дагы мен кунт коюп, карап көрүп, арасында абдан бири-бирине туура келбеген сөздөр, алешем, чийки, логикалык бири-бирине карама-каршылыктарды, кээ бир жерден парадоксалдуу, абсурдтуу көрүнүштөрдү таптым да. Бир кыска эле билдирүүдөн. Бирок негизги элге берген таасири ал мындай нерсе болуп атат. Менин командам жакшы, калгандары мага каршы бут тоскон бузукулар. Мындай абайлап сүйлөгөн сөздөр элди эки бөлүп жаракага алып келиши мүмкүн. Биз мындай нерседен кооптонушубуз керек. Ар бир билдирүүбүздө биз акыйкат, калыс, чындыкты айтып турушубуз керек. Ал эми бул билдирүүдө акыйкат, калыс, чындыкка жакын келбеген сөздөр бар. Ошол эле Текебаевдин мисалы эч кандай күнөөсү жок. Ал өзүнө гана ыңгайлаштырып жазып алган деген. Орусча айтканда утвердительный форма менен айтылгандыгы далилденбеген, тастыкталбаган. Ошол эле мисалы Маевскийден 1 миллион алган деген утвердительный форма менен айтылган сөздөрү. Жана да менин күбөлөрүм бар деп Кулов менен Субаналиевдин атын атады эле, Кулов бүгүн айтып чыкты.
Жоқ, мен аралаштырбагыла, мен андай сөздү сүйлөгөн эмесмин. Демек, бул дагы чындыкка жакын келбеген сөздөр. Башка өзүнүн билдирүүсүндө дагы көп маселелерде бышкан эмес, чийки нерселерди көрсөтүп турат. Урматтуу журналисттер, мен сиздерге кайрылам. Сиздер дагы бизге жардам бериңиздер. Биз ар бир кандидат эгерде ушинтип оппоненттердин жаман сөздөрдү ырыолоп, элди кандайча бир тукурууга алып бара турган сөздөр айтылса, биз ал кандидатты баарыбыз чогуу андай сөздөргө каршы турушубуз керек. Спасибо Уважаемые журналисты. Вы не закончили, извините. Я буду краток, я понял ваш посыл. Спасибо. Уважаемые журналисты, сейчас у многих, наверное, есть что сказать, но давайте я скажу о том, что о вчерашнем заявлении Садыра Жапарова. Это заявление полон противоречий, казусов. И там есть в этом заявлении ссылки на неподтвержденные факты. И самое главное, когда мы своих политических оппонентов называем такими эпитетами, как бузуку, я прошу прощения, я не могу перевести на русский язык в полной мере. Я думаю, посмотрите словарь, потому что это емкое слово бузуку, но очень негативное. Такие заявления могут привести к расколу общества, наше гражданское общество. И в одно и то же время называть ту молодежь, которые вышли с требованием против Конституции, и награждать их эпитетами, что они не знают даже слова, букву «К» в Конституции. Но в то же время, когда защищая Курултай, он говорит о том, что насколько продвинутая молодежь. То есть идет полная попытка дискредитации своих оппонентов. То же самое было и по поводу Каныбека Иманалиева. То есть человек, уже не вступив в должность, уже он называет своих оппонентов. Нужно называть своих оппонентов именно оппонентами в идейном поле, но не врагами общества. Такие заявления могут привести к очень худшим результатам. Я призываю всех прогрессивных сил, уважаемые журналисты, давайте это выборы проведем мы прозрачно и достойно, как и сказано, написано в законе. Спасибо. Спасибо большое. Тему продолжает господин Каныбек Иманалиев, кандидат в президенты. Прошу вас. Можно поставить сюда, да? Вначале на русском, а потом на кыргызском. Уважаемые коллеги, вам огромное спасибо. Что касается легитимности Конституции, Конституционного совещания. Уже есть заключение Венецианской комиссии, а это очень авторитетная международная организация, о том, что действующий парламент не имеет моральное, политическое, юридическое право инициировать конституционные законопроекты или созывать конституционное совещание. То есть сегодняшнее конституционное совещание под сомнением. И за одну неделю Садыр Жапаров третий раз покушается на Конституцию. Первый раз, когда депутаты отказались, двое депутатов. И вчера мы убедились, что он был именно соавтором данной Конституции. К сожалению, Садыр Жапаров под конституционную реформу понимает только вопрос Курултая. Второй раз, то, что сегодня делается, это созыв неконституционного совещания. И третий раз, он озвучил третью идею. Говорят, есть законопроект Зулушева о том, что поставить на референдум, выбрать путь парламентского и президентского правления. Во-первых, Зулушев уже не депутат. Во-вторых, данный законопроект не проходил парламентское слушание. Если сегодня они предложат, это может по конституционным срокам пройти только в апреле месяце. Третий раз идет на покушение Конституции. Согласно действующей Конституции, кто должен стоять на страже Конституции? Президент или исполняющий обязанности президента? Парламент и Конституционная палата. Сегодня, наоборот, не политики, не лидеры оппозиции, не журналисты, исполняющие обязанности нарушают Конституцию. Парламент нарушает Конституцию.
Этому есть доказательство заключения Венецианской комиссии. Что касается Курултая, только в деталях два вопроса. Он сказал, в будущем Курултая будет около 3000 делегатов. В Кыргызстане даже такого зала нет. И он сказал, каждый год будет меняться. То есть 5 лет 5 депутатов с каждого села, значит за 5 лет будет 15 тысяч депутатов республиканского значения. Сегодня народ нас объединяет, что нам 120 много. И представьте, вот здесь действующие депутаты, если бывшие депутаты, когда 120 депутатов принимаем отчет правительства, уходит 3 дня на 120 депутатов. Потому что дается 2 минуты на вопрос-ответы. Представьте, если теперь 3000 депутатов Народного Курултая будет принимать отчет правительства, только на это уйдет 2 месяца. Потом отчет правительства парламента 1 месяц, Верховного суда 1 месяц и Генерального прокурора. Правовой хаос, правовой беспредел. Такой не может быть в цивилизованном обществе. Что касается по вчерашнему выступлению, у кыргызов есть пословица, это говорил наш прадед, это прадед Кадыраке, «Едиген олыстан череген сөз шығады». Я в конце буду завершать на кыргызском языке. И за это время он успел опозорить народ Кыргызстана. Первое, его администрация президента заключает контракт о продвижении внешнеполитических интересов Кыргызстана за рубежом какой-то сомнительной израильской фирмой. Я являюсь автором конституционного закона об уполномоченных органах в сфере внешней политики в Кыргызской республике. Согласно этого закона, только МИД является уполномоченным органом. Теперь своими необдуманными поступками Садыр Джапаров унизил кыргызскую дипломатию. Это в мировой практике считается позором. Теперь эта скандальная кампания будет работать ООН, Европейским Союзом, ОБСЕ, ШОС, Евразес. И такого президента кто воспримет серьезно? Второй очень важный момент. Если, не дай бог, он станет президентом, за всю столетнюю историю Кыргызстан может иметь самого безграмотного политика-президента. Докажу. Начнем с военных времен. Разаков учился в Москве, лет 10 работал там и начинал простого сотрудника Госплана Узбекистана. Начальником отдела, председателем Госплана, заместителем премьер-министра, потом третьим лицом, потом переезжает в Кыргызстан, премьер-министром, потом становится президентом. Он прошел этот путь московским образованием. Усубалиев учился в Москве, лет 10 работал в Кремле, рядом с Сталином. Аппараты Кремля работал. Масалиев учился в Москве, начал работать от рядового шахтера, райком, горком города Бишкек, Сибирская область, Кремль, потом первым сектором стал. После Масалиева Акаев, это питерским образованием, слов нет. Бакиев учился в России, от рядового инженера, аким, губернатор, премьер-министр. Но Тумбаева училась в МГУ, профессор, представитель Советского Союза, ЮНЕСКО, министр, вице-премьер, президент. Атамбаев учился в Москве, министр, премьер-министр, президент. Даже Сооронбай Шарипович имел высшее образование в сельхозакадемии, работал директором совхоза, депутат 2 созывов, председатель комитета, министр сельского хозяйства, губернатор, замруковой администрации президента, премьер-министр, президент. А наш последний товарищ даже физкультурный институт заканчивал заочно. Наш народ достоин более прогрессивного политика. Мы этого не допустим. Сегодня 21 век. Вот посмотрите, выпускница Гарвардского университета в Молдове. Я завидую молдовскому народу. Какие политики приходят, чтобы менять мир, менять страну. И в завершение я хочу обратиться к аксакалам Иссыкульской области. Всегда Иссыкуль поставлял мудрецов, аксакалов, академиков. По численности ученых Иссыкульская область занимает первое место республики. И, во-первых, родиной кыргызского парламентаризма является Иссыкуль. Телекматаке, Сартаке, Мойтаке, Каргаке, Садыраке, Кыдыраке. Почему это говорю? Потому что я был инициатором
И в то же время Садыр Жапаров был депутатом. Ну, я добился установить памятники двум выдающимся дипломатам Хыдыраке и Телекматаке в Таврическом дворце в Питере. Поэтому Сукульский аксакал меня хорошо знает. Теперь в дальнейшем буду говорить на кыргызском языке. Урматтуу Ысыкөлдүн халкы, аксакалдары, эл журту. Мен да Ысыкөлдүн жыйыны болом. Менин чоң тайынам Касым Тыныстановдун айылынан жакын туугандар болуп кетет. Менин айылым Ысыкөлдүн бер жагында, Чырпыктын тушунда. Ысыкөл бул кыргыздын бермети. Ысыкөл сөз касиетин барктаган эл. Телекматаке, Кыдыраке, Кадыраке, Мойтаке, Каргаке бул эч убакта картайбай турган акыл сөздүн кенчи. Ысыкөл ошо менен таанылган дүйнөгө. Экинчи, Ысыкөл Калыгул Олия Саякбай менен таанылган. Мен ошол Саякбай китебинин авторумун. 15-кылымда Барыскоон Кыргызстандын борбору болгон. 1508 жылы Тагай би Барыскоондо Кыргыздын биринчи би болуп таанылган. Тагай би элдин сөзүн уккан. Совет заманында Ысыкөл кыргыз илимине Мамакеевдей, Акунбаевдей, Жээнбаевдей, Мамытовдей атактары менен адам окумуштуулары менен дүйнөгө атагы чыккан. Акыркы эле 10-20 жылда Ысыкөлдө иштеген адамдар Апаз Жумагулов, Арыстанбек Дүйшеев премьер-министр болгон. Абсамат Масариев биринчи секретарь болгон. Мен Ысыкөлдү Кишембай Абдыразаковдун окуучусумун, ошонун астында иштегем. Атаганат ошо киши бүгүн тирүү болгондо ошону президент болсо деп чыкмак элем. Ал гос секретарь менен пресс-секретарь иштегем. Көлдүн улуу интеллигенциясы бул Аманбаев, бул Чолпонбаев, бул Усуп Муканбаев, бул Чыңгышев. Бирок Садыр Жапаров эмес. Ысыкөлдүн аксакалдары, айланайын, бул тентек балаңар элди укпай атат. Балким силерди угар. Эгер аксакалды укпаса ал ким? Чакырбайсыңарбы? Көлгө алып кетпейсиңерби? 2 жыл губернатор болуп иштесин. Өссүн, өнсүн. Анан келип премьер-министр болсун. Анан даяр болуп келсин. Элдин тагдыры оюнчук эмес. Ошондуктан бизди укпаса да, элди укпаса да, ал жалаң фейктерди угуп калды. И Текебаев ошибся. Он сказал, если Садыр Жапаров станет президентом, Кыргызстан станет Туркменистаном. Нет, нет, не дай бог. Я много лет работаю в комитете по международным связям. Не дай бог. Я знаю хорошую ситуацию в регионе. Не дай бог. Если Садыр Жапаров станет президентом, Кыргызстан станет вторым Афганистаном. Мы этого не допустим. Потому что он рвется к власти через насилие и хаос, через бандитов, через фейковые войска. Мы горой будем стоять, защищать суверенитет, конституционный строй и незыблемость Конституции Кыргызской Республики. Бандитам нет дорог. Спасибо всем. Спасибо большое. Равшан Жээнбеков, кандидат в президенты. Прошу вас. Саламатсыңар, урматтуу журналисттер. Кыргызча сүйлөйм. Кыргызча сүйлөйм. Биз кечээ күнү ушул кандидаттар чогулуп пресс-конференция беребиз дегенде бир жөнөкөй тема менен беребиз деп чечим кабыл алганбыз. Бирок кечээ күнкү кечинде азыркы негизги кандидаттардын бири Садыр Жапаров телевидение аркылуу көп билдирүүлөр жасагандан кийин мен ойлойм бул жерде биздин пресс-конференциябыздын форматы бир топ өзгөрдү да. Биз эки маселе боюнча бермекпиз: административдик ресурс жана азыркы күндөгү борбордук шайлоо комиссиясынын алешемдик иштери жөнүндө. Бирок эми азыр абал өзгөрдү, ар бир кандидат өзүнүн көз карашын айтууга укуктуу. Мен ойлойм бардыгыбыз өзүбүздүн көз карашыбызды айтабыз. Мен кыска 4 нерсе жөнүндө айткым келет. Биринчиси, башка саясатчылардай болуп мен азыр акталган жокмун. 7 кылмыш иши мен мойнумда илинип турат. Мен саясатчы катарында 1 жыл түрмөдө отуруп, жаңы гана чыккан саясатчымын, адаммын, үй камагындамын. Акталган эмесмин. Ошондуктан ушул түрмөнүн азабын Садыр менен кошо көргөн адам катары мен Садыр мырзага кайрылар элем. Түрмө деген бул аябагандай оор нерсе. Өзгөчө саясий
максатта камалган адамдар биз жакшы билебиз. Садыр өзү дагы бир жарым ай болду түрмөдөн чыкканына. Ошондуктан мен Садыр мырзага кайрылар элем. Мамлекеттик бийликтин башына келип аткан адам, мамлекеттин башчысы болобум деген адам эч убакта сөздүн күчүн, бийликтин күчүн оппоненттерине каршы пайдаланбайт. Мамлекеттин башына келем деген адам толеранттуу, чыдамкай, айкөл болот. Ошондуктан мен ойлойм, кечөгүнкү сөздөрүндө Садыр Жапаров мен ойлойм мүмкүн шайлоонун риторикасы болуш керек. Эгерде буйруп кимибиз президент болорубуз билбейбиз, президент болуп калса, мен ойлойм шайлоо риторикасынан кетет. Сөздүн күчүн, бийликтин күчүн, мамлекеттик институттардын күчүн саясий оппоненттерге каршы колдонбойт деген үмүтүм бар. Себеби мамлекеттин башына келип аткан адамдардын ар бир сөзү укук коргоо органдарына команда болуп эсептелет. Түз жана кыйыр түрдө. Мына кечөөкү айтылган сөздөр Каныбек Иманалиевке, Текебаевке, мен бул адамдардын көбү менен көз карашым боюнча алысмын. Бирок саясатта көп ушул 16 жыл оппозицияда жүргөн саясатчы катарында, саясий басымды түрмөдө отуруп түшүнүп келген адам катарында мен ойлор элем, ушул мамлекеттик бийликтин күчү ушул саясатчыларга басым катарында пайдаланылбайт деп. Бул саясий риторика катары калып калат деп үмүттөнөр элем. Дагы бир жолу айткым келет, мамлекеттин башына келем деген адам чыдамкай, айкөл, мыйзамдын ар бир беренесин туу туткан принципиалдуу адам болуш керек. Мамлекеттик бийликти оппоненттерине каршы колдонбошу керек. Экинчи, биз мамлекеттик кызматчылар, мамлекеттик башына келем деген адамдар талашалы, тартышалы, урушалы. Бирок күч менен эмес, троллдор аркылуу менен эмес, укук коргоо органдарын пайдаланып баса калуу жолу менен эмес, идеялар аркылуу, карама каршылыктар аркылуу, талкуулар аркылуу талашып, ошол жол аркылуу биз туура жолду табышыбыз керек. Мамлекеттин өнүгүү багытын аныкташыбыз керек. Бүгүнкү күндө кайсы бир адам бийликте отурган адамга сын айта турган болсо, бийликтин дагы сөзү сын менен гана чыгышы керек. Укук коргоо органдары аркылуу эмес, камоо, коркутуу, кылмыш үчүн коргоо аркылуу эмес, алар дагы сөз менен сындашы керек. Идеялар аркылуу сындашы керек. Карама каршылык идеялардын гана теңгээлинде токтошу керек. Эгерде андан өтүп кылмыш иштерине өтө турган болсо, коркутууларга өтө турган болсо, азыркы күндө аябагандай жаман процесстер жүрүп атат. Анда биздин бийликтин, биздин мамлекеттин келечеги аябагандай коркунучтуу болуп калат. Ошон үчүн мен дагы бир жолу суранам. Биздин талаш тартышыбыз оппоненттердин, идеялардын гана негизинде болсун. Бул экинчи көз карашым. Үчүнчүсү, биз конституцияны өзгөртөлү. Мен дагы макулмун. Бирок конституцияны шашпастан, ачык айкын, мамлекеттеги бардык катмардын өкүлдөрүн кошуп, жарандык коомдун өкүлдөрү менен жана саясий оппоненттерди кошуп анан кийин өзгөртөлү конституцияны. Конституцияны шашып өзгөрткөн бизди эч убакта ийгилик алып келе албайт. Баса калып өзгөрткөн эч убакта ийгилик алып келе албайт. Ошондуктан конституцияны ачык айкын, шашпай, оппоненттер менен жарандык коомдун өкүлдөрүн кошуп туруп, андан кийин өзгөртүүгө баралы. Үчүнчү билдирүүм, бул Борбордук шайлоо комиссиясынын бүгүнкү күндөгү 21-кылымда 20-кылымдын технологиясы менен иштеп аткан жолдорун айтып койгум келди. Мынакей мен силерге көргүзөйүн. Мен кандидат катарында кол чогултууга уруксатты кечээ күнү эртең менен гана алдым. Кээ бир кандидаттар андан 2-3 күн мурда алды. Бирок жалпысынан бардыгыбызда бүгүн ушундай кыйынчылыктар бар. Туура, урматтуу кандидаттар? Мыйзам боюнча 30 миңден 60 миңге чейинки добушту биз мурда 50 күндө чогултушубуз керек болчу. Азыркы күндө кезексиз президенттик шайлоо болгондуктан биз 10 күндөн 15 күндүн ичинде 60 миң кол чогултушка туура келип атат. Бул физикалык жактан, мөөнөт жактан мүмкүнбү, урматтуу журналисттер? Мен ойлойм, бул мүмкүн эмес, урматтуу кандидаттар. Бул реалдуу эмес. Бирок Борбордук шайлоо комиссиясы логикага сыйбаган талаптарды коюп бизге бүгүнкү күндө аябагандай чоң тоскоолдуктарды, бюрократияны жаратууда. Мынакей мен айтып атам, кечээ күнү гана уруксат алдым добуш чогултууга. Эми элестетип көргүлө, 12 күндүн ичинде 30 миңден 60 миңге чейин добуш чогултууга
мүмкүнчүлүк барбы дегенде мен айтар элем жок. Ошентсе дагы албетте биз бардыгыбыз далбастап бүгүнкү күндө чогултуп баштадык. Кыйынчылыкка карабастан. Мен ойлойм, Борбордук шайлоо комиссиясы мынакей өткөн президент айтып келген Сооронбай Жээнбеков, биз цифровизация кылып атабыз деп. Эмне үчүн компьютер менен чогултуу жолу кирген жок? Интернет менен чогултуу жолу кирген жок. Приложениялар аркылуу чогултуу жолу кирген жок. Биз технологиялык заманда жашайбызбы? Же болбосо 20-кылымда жашап атабызбы? Мынакей биздин кол чогултуу формаларыбыз. Урматтуу журналисттер, ушуну бир жакшылап көргөзүп койгулачы. Жазганга мүмкүн эмес. Же фамилия менен ат батпайт, же адрес батпайт. Телефон жазууга азыркы күндө Борбордук шайлоо комиссиясы уруксат эмес, эме жазбай койсо болот деп чечим чыгарды. Бирок бланканын бардыгында телефондун номерлерин жазгыла деген талаптар жүрөт. Бизге келген адамдар кол коебуз деп телефонун жазгыла дегенде эле чалкасынан чыгып коркуп атат. Анткени эртең коркутуу болот. Жээнбековду колдодуң, Садык Шерниязды колдодуң, Клара Сооронкулованы, Каныбек Иманалиевди жана башка кандидаттарды колдодуң деп коркутуу болот деп бардыгы телефон жазгандан коркушат. Мына ушул 21-кылымда биз 20-кылымдын документи менен бүгүнкү күндө кол чогултуп атабыз. Ушул биздин Борбордук шайлоо комиссиябыздын жасаган иши болуп эсептелет. Бул 20-кылымдагы артта калган Борбордук шайлоо комиссиясынын иши. Бул бир кыйынчылыгыбыз. Экинчи кыйынчылыгыбыз. Борбордук шайлоо комиссиясы инструкция чыгарыптыр. Мынакей. Салык боюнча биз кандидат эмеспиз, биз ишкер экенбиз. Ишкер катарында салык инспекциясында биздин бухгалтерибиз биз 15 күн гана шайлоого баратабыз азыр. 15 декабрдан 9 январга чейин. Биз шайлоодо жүрбөстөн эле салык инспекциясында жүрүшкө туура келип атат. Бул эмне деген артта калган көз караш, эмне деген акылсыздык, билимсиздик болуп эсептелет. Мына ушул эки нерсе бүгүнкү күндө бардык кандидаттарды салык менен мындай артта калган жол менен добуш чогултуу бизди эл менен иштегенге эмес, бизди бүгүнкү күндө салык инспекциясы менен болбогон бюрократиялык колду чогултууга мажбур кылып атат. Мына ушул нерсени мен ойлойм Борбордук шайлоо комиссиясы тез аранын ичинде өзгөртөт. Эгерде азыр өзгөргөнгө жетишпесе, жок дегенде эмки кандидаттарга жеңил болсун деп, мына ушулардын бардыгын биз жок кылышыбыз керек. Рахмат сиздерге. Спасибо большое, Тактаим Мусалиева, кандидат в президенты. Ваше мнение, уважаемый Тактаим. Добрый день, дорогие коллеги. Одну секунду, Тактаим, вам перенесут диктофоны. Пожалуйста, прошу вас. Я немножечко... Добрый день, дорогие коллеги. Подождите 2 секунды, сейчас мы все сядемся, и вы будете в кадре. Уважаемые коллеги, добрый день. Надеюсь, у вас было сегодня хорошее утро, хорошее настроение. А у меня вообще вдвойне хорошее настроение в связи с событиями, происходящими в стране. Первое, я хочу сказать спасибо Каныбеку Паше, что меня пригласили на эту пресс-конференцию. Но в то же время я пришла чисто по теме произвола нашей Центральной избирательной комиссии и тех чудес, которые творят каждый день. Я в свой раз тоже такое пошло, хочу сказать свое мнение по Конституции. Я не согласна с тем, чтобы референдум был проведен совместно с выборами. Это грубейшее нарушение наших прав. Если рядом с Садыром Джапаровым есть, по крайней мере, человек здравомыслящий и имеющий опыт конституционной практики, то он должен понимать, что прежде чем проводить этот референдум, они должны подготовить вопросы, которые будут выноситься на референдум. К сожалению, эту школу заложил, я не хочу обижать своих партнеров сегодня, Эмирбек Черкешевич вместе с Розой Исаковной еще в 2010 году. Я от этого тоже прям била в колокол, чуть не плакала, не рыдала, вся такая отекшая, бегала, думала, не может быть такого. Но случилось. Так как у нас на референдум не был вынесен этот вопрос также, и мы выносили на референдум вопрос президента переходного периода,
Но он после референдума этот вопрос исчез. Его нет у нас ни в законе, нигде нету президента переходного периода. И сегодня, я думаю, эта картина продолжается. То, что заложено в 2010 году с исчезновением нашей Конституции. Вот я судила в судах вместе с главой Клары и других. Я выступала против биометрии. И видела последствия этого. Но почему-то тогда никто об этом не говорил. Сегодня результаты биометрии, разворовывание наших архивов, разворовывание наших персональных данных достигло наивысшего пика. И сегодня многих кандидатов загоняют в использование этих преступных технологий. Вы понимаете, что происходит у нас в стране? На референдум сегодня Садыр Джапаров, бывший депутат, не знаю, какое у него образование, он, по крайней мере, я к нему обращаюсь как правозащитник, из-за которого я почти 3 года была под преследованием, потому что с первых моментов задержания сторонников Садыра Джапарова мы с Такталиевым ночами защищали, 3 сутки защищали тех, кого арестовали. И потом, любой день и ночи мы консультировали его. Сегодня мы должны поставить только 3 вопроса на референдум. Первое, хотите ли вы конституционную реформу? Первое. Второе, если хотите, какой вид государственности вы хотите избрать? Парламентская, президентско-парламентская или сильную президентскую власть? Все, больше ничего другого не должно попадать в этот вопросник. После того, когда народ изъявит желание, скажет, мы выбрали ту или иную форму управления государством, после этого мы можем переходить к конституционной реформе, формировать конституционное совещание и собирать лиц. Пока консультативный совет, который собран, это просто общественная организация собранных разных лиц, не имеющих легитимности. Легитимность появляется тогда, когда уже избран народом после референдума вид государственного управления. На сегодня этого нет. Парламент, например, сам не вынес, не определил на своем заседании, какой вид управления мы хотим в нашей стране. Это первое. Второе, я участвую в выборах для того, чтобы доказать, что уже 4-й раз вот несменяемый, это впервые в истории, что у нас идет несменяемая Центральная избирательная комиссия. Использует также одинаково грязные технологии, как в 2017 году, как на парламентских выборах. Ряд наших политиков прекрасно знали эти разные технологии и шли на сделку со своей совестью, чтобы участвовать в этих неправовых и грязных технологиях. Вы видите, до сих пор у нас Центральная избирательная комиссия после государственного переворота, ни парламент, ни другие, никто не дал оценку, имеет ли право оставаться Центральная избирательная комиссия, которая привела к государственному перевороту и кровавым последствиям, оставаться на своих постах и продолжать эту работу. Конечно, нет. Имеем ли мы, будем ли мы опять вот в январе проводить выборы по аппаратам, у которых уже срок истек годности, у которых нет сертификатов качества, у которых нет лицензионной программы собственной, у которых нет технических паспортов. И что мы 5-й раз будем по ним голосовать? Теперь мы получили, обращаясь вообще к международным организациям, мы получили огромное количество донорской помощи. Она уходит как в прорву, в ЦИК, она не попадает к членам даже ЦИК. Сегодня мы имеем структуру, где не член ЦИК, а такая эфемерная рабочая группа принимает нормативно-правовые акты. Мы вот подписали ряд кандидатов на пост президента обращение, в котором четко прописали. Вот вчера Равшан получил свое право, сегодня этот товарищ получил. Еще 4-5 человек завтра получат только свои справки о том, что они граждане кыргызского государства. Соответственно, за 3 дня или 4 дня они соберут свои подписные листы? Конечно, нет. Поэтому мы обратились, сделали обращение. Сейчас, я думаю, Равшан потом вечером по интернету распространит.
Там подписались уже порядка 10 кандидатов, поддержали. И еще через интернет поддержали. У нас общество кандидат есть. Больше половины кандидатов. Которым мы просим для тех, кому очень запоздало предоставили справки о том, что они граждане кыргызского государства. А вы знаете, очень интересно, что в закон ввели понятие: я должна сама доказывать, что я гражданин кыргызского государства. И начиная от Садыра Джапарова, то, что они выявили, что он наш гражданин, является незаконным. Потому что каждый из нас мы должны отдать во все государства. Я направила сейчас по интернету, направляю всем государствам свое заявление. Прошу подтвердить, что я не гражданин их государства или гражданин Кыргызстана. И вот с такой нормой в законе мы сегодня выходим на выборы. То есть мы должны доказать, что мы не бегемоты, а люди, граждане. Вот такая картина. И потом есть досрочные выборы. Они объявили досрочные выборы. При объявлении досрочных выборов время сокращается на определенный срок. Мы теряем на 10 дней. На срок треть сокращается. Соответственно, количество подписных листов должно уменьшиться настолько же соразмерно. Не 30 тысяч, а 15 тысяч или 10 тысяч для тех, кому утвердили право на участие в выборах. Если вы не возражаете, я закончу. 2 минуты, заканчиваем. То есть мы подписали обращение к Садыру Джапарову, это тоже касается, ко всем кандидатам, к руководству нашей страны, о том, что предприняли меры о сокращении количества дней. Если вы не можете сократить, то количество подписей в этих наших документах. Вот это обращение нами принято, и это я бы хотела, чтобы распространили. Вот. И сегодня есть одна главная статья, что право старта для всех должно быть одинаково. Мы должны участвовать в едином поле с едиными временными возможностями, не ущемляя права друг друга. Если, например, один из нас входит позже в правовое поле, выборное поле, то автоматически результат выборов можно признать недействительным. Когда один человек – это один суд, но когда более 30 человек войдут вот так, то вы понимаете, какое количество судебных исков можно подать и объединить в один иск. Поэтому я обращаюсь ко всему руководству немедленно хотя бы сменить председателя ЦИК, разрешить этот вопрос. Это уже обращение не только к членам комиссии. Это официальное обращение нашему парламенту. Иначе сегодня старт дан для всех, исходя из цвета глаз и влияния. Например, у одних берут дипломы. Очень интересный момент. Вы представляете, что люди приносят диплом. Я понимаю, это болезненная тема, но покороче. Да, хорошо. Минимум времени. Сегодня вы можете передать вся пресса. Кыргызский диплом кыргызского стандарта, где есть сданный экзамен по кыргызскому языку, он стоит ниже уровня вспомогательного документа, сертификата, выдаваемого кыргызтестом для участия на выборах президента. Вот это мое, извините, заявление. На кыргызском коротко, 1 минуту. Спасибо большое. Давайте предоставим слово Кубанычбеку. После тогда можно еще одному кандидату в президенты. Затем выступит Бакырбек Жамакулов. И перейдем к вопросам. Времени мало, вопросов, я надеюсь, будет много. Прошу вас. Я извиняюсь, не заняла. Прошу вас, Кубанычбек. Погромче. Добрый день, дорогие журналисты. Здесь по тем вещам, которые творятся сегодня, о том, что кандидаты в президент находятся в совершенно неравных условиях, это мои коллеги сказали, это на самом деле тема не просто там моя или моих коллег. Эта тема на самом деле может повлиять на то, что в конце концов кто останется. Мы понимаем, что это делается не нечаянно там или что-то еще, это все намеренно загоняют такие условия, чтобы все бегали сейчас и искали эти подписи. Все. Но сейчас мои коллеги все достаточно емко рассказали, все объяснили. Я хочу сейчас вернуться к другой вещи, которая сегодня есть. Может быть, это громко прозвучит. Я хочу сказать людям, просто, ребят, страна, в связи с изменением Конституции, ребята, страна в опасности. Пришли какие-то ребята во власть, мы знаем каким путем, и они пытаются, сейчас идет попытка просто, не знаю, тотальной узурпации власти, но они не понимают другого, что,
когда-то этот день пройдет, а не придет какой-нибудь другой, неизвестно кто придет. И вот с такими полномочиями вы понимаете, что здесь будет в этой стране. И я считаю, что мы, наш народ, наши люди должны сказать: ребят, вы не покушайтесь на Конституцию, иначе каждый следующий будет приходить и менять свои правила. Я понимаю, что очень хочется, наверное, хотелки. И из-за этих хотелок они начинают попирать все возможные и невозможные нормы, просто гонят, как я не знаю, всех подгоняют, и народ подгоняют. Неважно, что там нарушается при этом закон, им не важно. Но так нельзя, ребят. Поэтому я говорю, страна в опасности, ребят. И надо это четко реагировать на это все вещи. Мы должны показать свою позицию. Поэтому, я думаю, многие из нас, вот кто основная масса кандидатов, идут для того, чтобы не от того, что хотелка хочется стать президентом, а для того, чтобы изменить эту страну к лучшему. Спасибо. Спасибо большое. Заключительное выступление. Я надеюсь, также будет кратко, и мы наконец перейдем к вопросу. Коротко, ясно все. Прошу вас. Я постараюсь коротко на официальном языке озвучить позицию. Значит, в начале ноября 2020 года на тот момент исполняющий обязанности президента премьер-министр Садыр Джапаров провел встречу саммит ШОС с членами Шанхайской организации сотрудничества, на котором присутствовали лидеры Российской Федерации, Китайской Народной Республики и наших соседних государств, стран-членов. На этом саммите Садыр Нуркоджоевич проинформировал мировую общественность о том, что в Кыргызстане общественно-политическая ситуация стабилизировалась, и Кыргызстан вошел в правовое поле на законных основаниях. Однако процессы в настоящее время, которые происходят в Кыргызстане, показывают совсем обратное. Это отмена постановления Центральной избирательной комиссии парламентом о назначении выборов парламента на 20 декабря 2020 года. Это попытка давления на членов Центральной избирательной комиссии, вызывая их на допросы. Это попытка назначения незаконного референдума. Это незаконное формирование состава конституционного совещания. Это незаконная попытка изменения Конституции. 5-6 октября 2020 года многие молодые люди, ребята, которые вышли на митинг, они были не согласны с результатами выборов, с тем массовым подкупом, с использованием административного ресурса на этих выборах. Вот основной призыв и посыл, который был на митингах 5-6 октября. До сих пор не дана ни политическая, ни юридическая оценка по фактам подкупа и использования административного ресурса на прошедших выборах. В этом случае мы выступаем за законность и правопорядок и скорейшее вхождение в правовое поле. Также, учитывая активное лоббирование со стороны определенных групп суперпрезидентской формы правления, заявляем о необходимости формирования движения за парламентаризм и реформы. Это связано с тем, что мы наблюдаем, что происходят спекуляции с подменами понятия на категориях института парламентаризма, и в этом случае необходимость этого движения связана с тем, чтобы донести до граждан, до населения о сути концепции и сути, так сказать, института парламентаризма, которого в настоящий момент до сих пор в Кыргызстане не было. Сейчас подходит спекуляция и подмена понятий. Президентско-парламентскую форму правления, которая вот 10 лет была, все почему-то лоббисты, активные лоббисты суперпрезидентской формы правления преподносят как парламентскую форму правления. Это не было парламентской формы правления. Спасибо большое.
Спасибо большое. Переходим к вопросам. Наконец, Сейчас я еще. принимаю заявки. Вопрос ясный, точный, короткий. Прошу вас. Потом вы. Здравствуйте. Вопрос всем. А с каким конкретно нарушениями Потом вы. Третий. сталкивались уже сейчас? И с каким конкретно применением обмена ресурсов вы сталкивались уже? Мне сказали, что директор школы дал им предписание, что подпись эми кыргызча айтсак, биз кечээ түштүк көрөнүндө биздин өзүбүздүн ишенимдүү адамдарыбыз мугалимдерге кайрылды эле, колдоп бергиле талапкерлерибизди деп. Мен жөнүндө сөз болуп атат да, анан ошол жерде мугалимдер айтты, бизге тыюу салынды, биз бир гана талапкерди колдошубуз керек, Садыр Жапаровду. Эгерде билинип калса, анда бизге ар кандай чара, жаза колдонулушу мүмкүн деп ушундай неме кетти. Демек, азыркы эле этапта, эми бул чынында таң калыштуу деле эмес, бул мындай күтүлгөн эле окуя. Бирок дагы бир эскертип айтып кетиш керек да, мына 5-октябрдагы окуялар эмнеден чыкты. Ошон үчүн азыркы күндө, азыркы ушул шайлоо таза, адилеттүү атаандаштык менен өтпөсө, бул чатак дагы деле улана берет. Ушинтип башаламандыктан башаламандыкка кетип, акыры биз мамлекетибизди жоготуп коюу коркунучунда турабыз. Спасибо большое. Ваш вопрос. Представьтесь. Репортер Кеджимов Ахмадов. Ряд СМИ со ссылкой на Садыра Джапара заявили, что на вас, Ханбек Имамович, имеется уголовное дело, даже 2 уголовных дела. Можете прокомментировать? Это абсолютная ложь, клевета. Я сожалею, что человек, который претендует на пост президента, владеет информацией на уровне фейковых новостей. Никогда на меня по этой статье не возбуждалось уголовное дело. Если была бы статья коррупции, они без согласия парламента могли бы посадить. Я был период Бакиева в оппозиции, период Атамбаева в оппозиции. По тому факту они несколько раз через Финполицию, Генпрокуратуру, ГКНБ, АКС проверяли, перепроверяли. Я не прохожу, даже не качество свидетелей. Одной фамилии вообще нет. Поэтому я сожалею, что фейковые новости он использует против своих врагов. Да, я здесь... Мындайда, биякта Равшан Жээнбеков жакшы билет, себеби ал мамлекеттик мүлк фондунун төрагасы болуп иштеген. 1993-тен 99-га чейин Кыргызстанда 100 миңге жакын ишкана, пансионат, мамлекеттик менчик приватташтырылган. Алчынын ичинде 66 типографиялар. Себеби мамлекеттик акча бере албайт да. Райондук, областтык, республикалык. Анын бири Борбордагы типография 98 приватташтырылып, азыркы күндө 300дөн ашык акционери бар. Мен 2002ден бери декларацияда көрсөтүп келатам, 17% акция бар. Дивидендина декларация көрсөтүп келатам. Ал ошол фейктен окуп алып айтканы бул уят иш деп ойлойм да. Кыргызстанда бир сөз бар, калктын казаны кайнабайт. Он, оказывается, знает, он меня цитирует. Сейчас, минуточку. Здесь, пожалуйста, обратите внимание. Вчера было сказано, да, что Өмурбек Текебаев там встречается в кафе с кем-то, Откуда эта информация? Значит, за Өмурбеком Текебаевым ведется наружное наблюдение? Откуда эта информация у обычного гражданина, который как кандидат баллотируется? Откуда информация у обычного человека, который баллотируется кандидата президента, информация о том, что на Каныбека Иманалиева возбуждено уголовное дело? Мы, простые граждане, этой информацией не владеем, и мы ее не сможем получить. Значит, идет работа, значит, человек использует все ресурсы, которые есть у государства. Еще один момент. Равшан меня напоминает, 2 дня тому назад в кафе Чибо под столом, где я сидел, обнаружили прослушивающий аппарат. Вот Равшан свидетель, он меня напоминает. Уже за нами отслеживают. Но я их не боюсь. Единственное, уважаемые коллеги, мы сейчас договариваемся, каждый вторник в 12 часов пресс-конференция с кандидатом в президенты. Предвыборная борьба
это борьба идей, проектов, это прежде всего интеллектуальная борьба. Я готов и призываю Садыра Джапарова на любой площадке на интеллектуальный дуэт. Спасибо. По всем вопросам. Спасибо. Даша, ваш вопрос. По нарушению можно я добавлю? Можно я Вопрос, задам? пожалуйста. У меня вопрос тоже ко всем участникам без исключения. Скажите, пожалуйста, в случае проигрыша, один из вас обязательно проиграет, ну, вернее, один выиграет, проиграют все остальные. Будут ли митинги? Митинги, акции, протесты? Не исключено. Давайте я отвечу. Я, как кандидат, который придерживается демократических взглядов, если мы увидим серьезные нарушения процедуры, законов, использования административных ресурсов, то мы обязательно об этом сообщим и призовем своих сторонников, чтобы не признавали результаты выборов. Но это будут мирные, законные митинги и сопротивление. У меня последний вопрос, осталась одна минута. Можно я отвечу? Сейчас, одну секундочку. Разрешите Вопрос к Токтаеву. Скажи, вопрос ко всем. Вот те высказывания, ваши серьезнейшие правовые претензии к действующей власти, ваши замечания относительно этой работы административного ресурса, они, если останутся абсолютно игнорированы нынешней властью, каковы ваши дальнейшие действия? Либо вы это озвучили для того, чтобы сказать, что мы это знаем, сопротивляться будем. И меня интересует, как будете сопротивляться. Можно я отвечу? Пожалуйста. Но, может быть, я начну? Да. У нас очень мало времени, пожалуйста. Я хочу ответить, что принимаемые сегодня документы по тем инструкциям, каким приводит ЦИК, приведут к максимальным судебным искам. А неудовлетворенные судебные иски обязательно приведут к другим последствиям, когда мы будем защищаться. Один пример. Ни один кандидат не может пройти по той простой причине, вот даже не надо ходить нам собирать подписи. Вы знаете, что есть такое понятие, ввели, что мы становимся автоматически зарегистрировавшись как кандидаты, становимся предпринимателями. Вот такую норму внесли. То есть, пусть кто-то из нас получит свидетельство о том, что он кандидат, но до того он должен встать на учет, на персональный учет налоговую. А у нас, получается, мы сейчас подписаны листы, тиражируем, нанимаем сборщиков и так далее, а оплачивать мы не имеем права. Вот Садыр Джапаров как собрал, кому он будет платить, неизвестно, за 70 тысяч. С момента, когда его признают кандидатом в президенты Кыргызской республики, он должен принести свое удостоверение в налоговую. А до этого он должен зарегистрироваться и начинать финансовый отчет. Вот вам единственный даже пункт, по которому мы все кандидаты можем объединиться и выразить свое недовольствие. Спасибо, уже в другом это уже виде. детализация. Принципиально, какую форму борьбы вы представляете на ближайшие пару дней? Садык Чернец. Пожалуйста. Да, на ваш вопрос, что же мы делаем, если в случае мы проиграем и как мы будем бороться дальше? Я тоже вообще-то был простой гражданин, я никогда не позиционировал себя политиком, никогда. Может быть, журналисты скажут об этом, они помнят. Я выступал всегда по вопросам культуры, но когда я увидел, что многие наши политики, когда у нас творится беспредел, когда идет банальный захват власти, и когда, выкручивая руки парламента, сажают на колени и заставляют подписывать любую бумагу, и наши бравые политики ничего не могут сказать, тогда я просто сказал, я должен выйти и сказать эту правду. Просто выйти в люди, сказать правду. Так нельзя жить. Мы живем в правовом государстве. Вы понимаете, если сейчас кто-то не будет говорить правду, тогда это приведет к депрессии. У нас интеллигенция и так в депрессии. Посмотрите на интеллигенцию, они говорят, да пусть что будет.
Потому что они первыми схватывают эту волну. Понимаете? Беззакония. Эту волну несправедливости. Эту волну умалчивания фактов, как берутся власть и как договариваются между собой. Уважаемые политики. Тогда эта депрессия может распространиться народу. Понимаете? Потом из этой депрессии, чтобы народ вынуть из этой депрессии и государство вынуть из этой депрессии, нам понадобится десятилетия. Десятилетия. Да, интеллигенция, многие люди сейчас молчат, они думают, что мы можем делать. Я хочу обратиться к вам. Вы можете сделать многое. Просто говорите правду. Говорите правду. Если она творится, если вы ничего не можете сделать, так напишите пост об этом, что так нельзя. Что так нельзя захватывать власть. Что так нельзя сажать своих друзей во власти. Что не нужно делить так власть. Нужно говорить, что это Кыргызстан. Это не называется эта страна Достан. Это Кыргызстан. Твоя и моя страна. И никто не имеет права за тебя кто-то решать. Никто не имеет права таким методом, такой силой проводить Конституцию за 1 месяц, выкручивая руки. Никто не имеет права этих народно избранных парламент посадить на колени. Никто не имеет права. Потому что это наша страна. И мы должны выйти, сказать об этом. Правду. Да, мы, может быть, проиграем. Да, но эта правда останется. Эта правда будет жить. Эта идея будет жить. И через 5, через 10, через 20 лет те молодые люди, которые услышат об этом, и они поднимутся, они вспомнят об этом. Мы не можем растоптать правду, мы не можем растоптать истину. Вот в чем дело. Ребята, вот в чем дело. Многие нам говорят, можете же вы проиграть. Вы проиграете обязательно. Зачем вам идти? Но истина не проигрывает. Кто-то должен поддерживать истину. Вот в чем дело. Спасибо большое. Последний вопрос Дарьи Подольской, и я заканчиваю. Пожалуйста. Последний вопрос, да, но это, наверное, больше тем, кто непосредственно принимал участие в событиях 2010 года. Почему? Потому что ваши оппоненты вам ставят в упрек, что в 2010 году точно так же творился правовой беспредел. Пришло временное правительство, распустило все органы госвласти, на крови провело референдум по принятию Конституции. Вот что вы можете ответить? Можно это я тот момент, я, наверное, морально несу ответственность, поскольку те дни, 7 апреля 2010 года, я был председателем комиссии по организации похорон. Я несу моральную ответственность, хотя я не был членом временного правительства. Во-первых, отличие от 6 октября погибли люди. Погибли люди. Во-вторых, то, что они говорят, потом на площадке ОБСЕ и ПАСЕ дали высокую оценку. Те годы такие же перевороты были в Тунисе, Йемене, Сирии. В Сирии по сей день продолжается этот хаос. Почему? Потому что они провели в начале конституционную реформу, то есть определили правила игры, потом пошли на выборы. Отличие от сегодняшних политиков. Третье. Конституционное совещание было образовано публично. А сегодня они не знаем, по каким критериям кто как образовал, кто вошел. И они каждый день демонстративно, открыто собирались в Хаяте. Я не был членом конституционного совещания. Плюс к этому привлекались эксперты от ОБСЕ, Венецианской комиссии, и главный эксперт, я фамилию помню, Супашвили, он известный экономист на пространствах СНГ, то есть юрист, позже стал спикером Грузии. И этот документ, поддержанный через народный референдум, получил высокую оценку. И впервые тогда отводится роль для оппозиции. 1/3 часть счетной палаты от оппозиции, 1/3 часть Сент-Петербургом от оппозиции и 1/3 часть по Совете судей от оппозиции. Позже наш опыт приняли России. Там уже 1/3 часть от партии ЛДПР коммунистов. Недавно выступил президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев.
И они, вот как выборы пройдут 10 января в Маджлис, им тоже отводится для оппозиции квоты. Поэтому сравнить ситуацию 10 и 20 года это неуместно. И там все-таки пришли к власти более люди с прогрессивным взглядом и государственным опытом. Кто они такие были? Отумбаева, Атамбаев, позже стал премьер-министром, Темир Сариев, Байболов, Исмаил Саков, Бекназаров, Эмил Каптагаев, Кеңеш Дүйшебаев, Эльмира Султановна, Исмаил Сахович. Они все-таки люди с большим государственным опытом. Они хоть посоветовались с народом. Они же такие антиконституционные постановления не принимали. Они принимали любые действия с участием общественности. Я еще раз напоминаю, там была пролита кровь. Это совсем другая ситуация. Можно я Спасибо. добавлю? Равшан добавит. Одну секунду. Уважаемые журналисты, есть очень важный критерий различия между 2010 годом и этим годом. Если вы посмотрите, то в 2010 году гражданское общество, средства массовой информации и особенно международные демократические институты поддерживали действия той власти, временного правительства. Сейчас я бы посоветовал нынешней власти быть более открытым, прозрачным и обязательно привлекать лидеров гражданского общества. Это очень важно, потому что только гражданское общество легитимизирует власть и их действия перед международным демократическим сообществом. Главная ошибка сегодняшней власти – они работают закрыто и не привлекают гражданское общество. Это мой совет нынешней власти. Можно? Спасибо Можно большое. я Тема отвечу? кровоточащая. Давайте я Хочется сказать добавлю. еще много. Из уважения Нет. к вам буквально пару слов, и я Спасибо. завершаю. Давайте я добавлю к этому. Ребята, ну давайте просто по логике. 10-й год. Народ вышел на улицы. Каким требованием? Первое требование. Сменить семейно-клановый режим. То есть, по сути, это президентское правление. Давайте сравним на этот раз. Народ вышел на улицу. Каким требованием? Чтобы сделать Садыра Джапарова президентом? Честно, с выбором. Вы же сами качаете голову. Сами качаете голову. Значит, это не те требования были. Если кто-то этим воспользовался и на эмоциональной волне митингующих приходит к власти, так он не должен узурпировать власть. Не должен идти по пути узурпации и тоталитаризма. Народ-то вышел с другим требованием. А сейчас, получается, теперь мы идем совсем по другому пути. Второе, там пролита была кровь. 90 парней, а потом этот счет достигло до 180, если мы будем считать всех раненых, которые погибли после этого. Так, народ с кровью доказывать, что нет узурпации, нет этому президентского правления, теперь мы, воспользовавшись ситуацией, требованием справедливости в выборах, сейчас мы это все воспользовав, идем к тому, чтобы утвердить свою президентскую власть. Вот в чем дело. Я достаточно, мне кажется, внятно объяснил. Спасибо Правильно. большое, но никто не отменял закон паркинсонизма, когда каждое последующее, к сожалению, хуже предыдущего. Всем спасибо. Ну, азыркы конституциялық реформадағы шашылыс іште кетіп жатады, жаңағыдан қорқынышты ұсыныстар кетіп жатады. Бұл ұсыныстар немен байланысты? Қызға мөөнөттө президенттік бийликке ие болып тұрып, мамлекеттин ең бір керектүү отрасльдарында бір ғана адам чечим кабыл алып атканга. Мисалга айтсак, ошо жетим тоонун чечимин, солтон сары, башка бозумчак, жыруйда болуп аткан нерсени бир гана президент өзүнүн мойнума алам деп анан кийин чечим чыгарам демиш болуп атат да. А этеги кандай болуп калат?
Эмне үчүн парламентти түзөт башкы өлкөлөр? Ошо бир адам хан болуп, элдин байлыгын сатып жиберип, мына биз тарыхыбызда канча гектар жерлерибиз, километрибиз, жайыттарыбыз 5-10 миң атка берилип, кыргыздын мынакей Алтайга чейин болуп созулган жерлери кичинекей бир чөйшөк жерге барабар болуп калды да. Ошол себептен жанагы парламенттик башкаруу деп бекер кесетпейт. Парламенттик башкаруу, аткаруучу бийлик президенттен көз каранды болбой, тең салмактуу болушу, бул эң негизги керектүү нерсе. Ошол биздин байлыктарды бир киши сатып же бир киши бирөөгө берип койбош үчүн жазалап аткан иштер. Ана бүгүнкү күндө элге жарыялабай, элдин вообще ар бир конституцияны өзгөртүүдө элдин ой пикирин билиш керек. Эл эмне деп айтат? Элден сураш керек. Силер макулсыңарбы конституцияны өзгөрткөнгө? Анткени ар бирибиз менен түзүлгөн келишим. Конституция деген бул эл менен түзүлгөн келишим, ошонун негизинде эл өзүнүн башкаруу бийлик бутактарын тандайт да. Ошол себептен элден референдум менен башка өнүккөн өлкөлөр сурайт. Биз быйыл конституциянын многу деңгээлине жеттик. А кийинки деңгээлге бизге уруксат берүү үчүн ой пикирлерди бөлүшөлүк деп. Шайлоого 3 гана суроо коюш керек. Сиз президенттик күчтүү бийликке макулсузбу? Бир гана президент жоопкерчиликтүү болот. Же болбосо парламент менен президент экөө жоопкерчиликтүү болобу? Же парламент менен өзү жалгыз парламент президент менен бийликтин иштеп аткан көзөмөлгө алып, ошол жоопкерчиликти мойнуна ала турган алабы деген 3 суроону коюш керек да. Токтойм эжем, Текебаев өзгөрбөсүн, ошо боюнча эле калсын деп элек койбу, ошо боюнча. Текебаевдин азыркы калтырган конституциясынын ичинде бир топ мүшкүлдүктөр да бар. Анан коркунучтуу моменттер да бар. Себеби деген 10-жылкы конституциянын баштапкысы жок. Баштапкысы. Ичинде карама каршылыктар бар, жана ошол конституцияга байлаган мыйзамдардын да карама каршылыктары бар. Но бирок мындай шартта биринчи бийликке келбей жатып, мен ойлойм азыркы шайлоо өткөзүш үчүн эң коркунучтуу жанагы конституцияны карама каршы турган шайлоо Боршайкомдун кабыл алып аткан инструкциялары. Мына азыр шайлоого тең укукта, тең мөөнөттө бир 20-га жакын кандидат бирге чыга албай калды. Себеби деген бүгүн уруксат кагаздарын алып аткандар да бар. Эртеңки күнү 7 күндө алар өтө албайт, 20-30 миңди чогулта албайт. Мына меникин бир жума кечиктирип берди, Равшандыкын бир жумадан эмес 10 күн кечирип берди. Башка Садыкта бири катышып аткандардын баары 10-15 күндөн кечигип алышып атат. 7-8 күндө ким неме кылат? Эгерде мөөнөттү кыскарткан соң, баягы шайлоо мөөнөтүн, ошо берилип аткан, коюлуп аткан колдордун санын да кыскартыш керек да. Аны кылышпай жөн гана мөөнөттү кыскартып эле баягы 30 миңди калтырып атат. Азыр ошол өтпөй калган кандидаттардын баары чогулуп калса, бул атайын эң бир чоң оппозициялык күч болот. Оппозициялык күч эртең шайлоону тааныбай койсо, шайлоо нетеги кандай болот деген суроо туулуп атат. Мындай мыйзам бузуу кабыл алып аткан документтердин баары толугу менен ошо кандидаттардын баарын шайлоону тааныбаганга алып келип атат. Ар бир кандидаттын артынан жок дегенде бир 500 киши табылат.